Там полдова, Кататься сюда. там уже следы пошли. Ну, в принципе, можно полностью Как называется-то? Тоже, наверное, сошли. Нет, вроде сама. Да нет, нет. Снимай сегодня на фокусе, давай теперь я тебе. Как руководитель работ, тебе дадут больше всех. Какой из меня руководитель? Главное, механик. Туда, там это стоит. А вот там еще болт один. Вот. Когда ну здесь. Все. Да. Ты не пугай нас. Сенсей взялся учить, а? Мальчишка. Может, если сил хватит, вот Вытерли. да сейчас его шатаем чуть-чуть. А болта на них не предусмотрено. Нет, был бы еще отводчик такой, или что-нибудь такое. Силовая? С двух сторон. Сейчас. Здесь еще есть маскировочки. Колесо. Потому что уплотнение вала, вон, видите, вот. Вот там, вот это. Оно просто снимается. Это ставится. вот подвижная часть, вот видите, вот она находится. Да. А вот в этой части находится кольцо неподвижное. Мы его тоже пытаемся аккуратно вытащить. Если не получится, придется вот эту часть нам поддавать. Ну, это не Тут, может быть, нам нужно было куда-нибудь в другое место, если бы жарко здесь долго работать. Да нет, Ничего? Молодой человек. Вот это подменка наш. Под кольподменка. Я сейчас посмотрю, потому что сюда приходит 25 часа. Нет, 26 приходит с копейкой. 26 приходит. Это Маша что сказала? Ну, померьте сами аккуратно. Хотя бы электронно. Только не разбейте стеклами там. А съемник есть? Съемник есть? Все входит, все работает. Да. Может быть, с другой стороны что-нибудь подставить? Нет, асимметрично. У меня обычно когда с двух сторон отхватывают. Нет, второе можно такого, что ширина большая, там еще следующее поставим. Чего? Это сам Фирма? Первую. Все, там Вручную. там три лапки, но вот винтом Чтобы втягивать. это типа фаркоп такой, но вот имею в виду фирмы.
Криво встает. Что-то он сейчас высадит. Я просто подрезал, ставлю. Я не согласен. Иначе аналогия. Ну, это видите, ну, его не нравится. Потому что это канал. Сильно сразу не хочется, оставить чуть-чуть, а потом можно распечатать. А если она пойдет, он так пойдет. Давай, ну надо, смелее. чё? Ломаем? Конечно. Как скажешь. Побежать? Пошла. Как лучше поменять просто сверху закрыть. Ну, Сань. Что-то не упало? Нет, она не Что делает? А, не хватает хода? А вот приеду я или нет, это еще вопрос. Шестерку ищи дай. А то, что сняли, не годится, не одна? Пройдем? А ты бы этот в этом красно-белое спроси, может там есть. Сейчас. Да ладно, сейчас мы попробуем. Пошел. Все, спасибо, не надо, ребят. Спасибо. Отбой! Воздушный перевод. Турки разбежались. Воевать не будем. Давай. Снимай пока при памяти, снимай. Ну да, конечно, он будет. Выработка большая? А, он, видите, какой шершавый. Видно? Это он бишь, да. И смотря на то, сейчас что я- фильтр стоит, и все это. Сколько? Наша? Так. Не, надо еще побрызгать и подождать. А ударно нет отверточки? Да нет. Она, в принципе, есть, но если все сюда тащить, я сюда не приеду. Не, ну это понятно. Так у нас все есть. А там же с той стороны еще есть этот крышка вторая. Тоже прихватила, да? Нет, не хватит. Никогда не разбирались. Нет, его не трогали, да. Как стоял, ну я же не обманывался, вы же сами видите. Прям достаточно одной. Так, это у нас... А, вот это мы и снимем. Хотя, в принципе, я понимаю так, что резинка должна была сдержать. Тут она не сдержала. Вот это вот. Вот это? Да. Нет, а текло оттуда. Сейчас открою крышку, вы увидите. Отсюда не текло. Но однако же здесь он все Оно стекает. Ну, сейчас я высушу.
И Васечка-то в курсе всех этих дел? Ну, буквально клочок небольшой, клеточек. Я хотел Сейчас он придет, какой-то такой, я кричать, Только поменьше. Самую мелкую. ну лег. собирался. А на самом деле решетки, сейчас ставят подушки, давайте еще. Даже лучше там не заметить. Все, он На самом деле это не есть. У меня другая. Я чувствую, ты ярый поклонник графитовой смазки. Она не прихватится, она позволяет потом разобрать. Графитовую всегда ставили только для соединения работы с топливным цехом. Когда не было. Там у вас просто там две графики чисто от того, что во всех деловых сетях там. График соберешь на улице, не важно. А если он в таком виде, то он потом вас. Олег? Нет? Ну ничего страшного. Будем ждать, картошка отделается. А что ты прикидываешься? Готовь по-человечески, и все. Держит, и это самое. То есть там забил, а важно с лицом. Давай, готов. Не. Надо силовую и с ключом. Силовую и с ключом сюда. Олег? Нажмет, а другой сверху. Да, Евгений, добрый день. Еще раз. Пол-второго, давай доживем. Просто я сейчас еще в ЦТП на ФОЦе, ну, сколько мы тут развлекаемся, еще не знаю. Тут насос у нас на ФОЦе, на спорткомплексе, у нас насос накрылся. Да. Ну, я надеюсь, что за час мы закончим. Ну, да. Хорошо. А нужно? Да. А ну, тяжело вытащить кольцо, надо ее снять и... Итак, проблема в том, что у нас прихватило болтики, причем нержавеющие, но прихватило так, что открутить не удается. Ну, реальный выход, мы сейчас их просто отрубим, эти болтики, или срежем болгаркой, снимем крышку, чтобы можно было вытолкнуть сальник. А, кстати, все равно этот надо раскручивать, чтобы его вынуть, по-любому. Так что... Нет, отрубать-то жалко. А какая разница? А что толку-то? Мы потом можем просверлить, да нарезать по новой резьбе, прикрутить его. Ну, Либо таким же диаметром, либо да побольше. подождем пока сейчас. А смысл? Это ж крышка, она ж ни о чем. Ну, это как бы защитно, чтобы туда руки никто не совал. Ну, кто здесь руки... Здесь доступ... Тем более у вас студентов много. Ключ могут сунуть, железушка, гвоздик. Специалисты программы знают, что делать. Нет, на самом деле, что самое интересное, 10 тысяч раз пройдет без него, а на 10 тысяч первый, блин, что-нибудь тебе попадет. У них, кстати, требования проще, чем у нас. Допустим, сопротивление опорных изоляций не менее 2 мегаwatt. А у нас оно не менее 500 киловатт. Требования. Он должен отработать 10 4 раза тысяч. получается. 4 раза. У нас, смотрите, Я думаю, что если у нас вот такого же класса автомобиля, я думаю, тоже требования будут такие. это у нас делают
делают насос сериал. Знаете, как это? Так ступенчатый? Да. Пробел. Вот так делают этот насос. Ну как делают? Узловая стройка. Ну да, детали оттуда приходят. Да. Ну хоть что. Но они здесь не собирают, их только потому что дешевле. Если они целиком будут продавать, то Конечно, покупай. Как обзывать? Поэтому у нас там все здесь. В Калининграде 80% закупок делают иноземщины. Да, это настолько мы сразу справляем. Просто я знаю, как на электрику зависают. Этот раз сеть переключает, встает, хорошо ставит. А он ставит в этом, а пружина он начинает рабочий. И мы оттуда сняли, конечно, вентиляция не работает, поставили на бассейн. Не, а его просто это самое, так лучше видно, видишь, как вал сделал. Но это не рабочая его часть, но все равно. Может, съемничком? Оп, вышел. Вместе с мусором. Резинка там осталась, сейчас достанем резинку. Ну, вот чисто визуально такое же. То есть здесь вот колечко Как мусор. резиновое. Ну, вот. Который здесь. Вот с этой стороны, которая осталась внутри корпуса. Вот сейчас мы его достанем. Вот он, это А, вот оно. То есть нижнее колечко от калпида ничем не отличается. То есть, в принципе, работа абсолютно одинаковая. А? Я сегодня отзвонился, они сказали, что ищут, но пока не перезвонили. Ну, вот. Я просто сейчас отошел, но вот я сейчас на фоце. Как доберусь, я им еще раз сегодня наберу. Меня просто на месте нет, там девушки на месте, но если бы они получили, они бы сказали уже. Угу. Добро. Ну на, я тебе вручаю, торжественно. Забирай. Нет, я забираю себе, это наша. Ну ладно, прибирай. Надо во что завернуть. Сказали бы, я вам таких, знаете, как привез. В следующий раз. А мы к вам заедем. Второй раз менять будете? Вы телефончик черканите, мы у вас поселимся. Ну и может не я приеду, я скажу, чтобы вам привезли, если вот вам так надо. Все это сделали самостоятельно, но нам нечем. Нет, конечно, все проще. Вы сами могли бы сделать. Мы запросто. Конечно. Я не знаю. по крайней мере, это... Теперь вы все знаете. Нет, у меня, как он называется-то, 4 фонтана, 4 насоса в фонтане Калпида. Ну, и периодически он звонит и говорит, мы в отпуск уезжаем, звонят, говорят, у вас в фонтане вода. На слово в фонтане должна быть вода, да, говорит, но не под крышку же люкая. То есть там вся щитовая, вся автоматика, все, вместе с насосами. Так что мы поразвлекались с ними достойно. Или он такой был, или все-таки его так и сделали? Нет, Изъела. Ну это, господи, 10 лет. Я думал, что они это все-таки целиком с нержавейки. Я эту конструкцию видел, меня все удивляло, думаю, как же это до такого додуматься. Но, как оказывается, это... Составная часть, это же не нержавеющая, да? Нет, ну вот непосредственно то, что сальник сидит, вот это нержавейка. Нержавейка, а здесь не нержавейка. А здесь черная. Просто КРЖ, хреновая ржавеющая железо. Вот на это вот достаточно. Там вообще шкурочкой надо пройти. нет, это чугунина. Сюда, я говорю, да. А это я почистил. Без спонсора.
А шкурку мы можем снять Вот это? полдесятки, нет. Да ничего. Ты сейчас видео у тебя работает, да? Так, что ты хотел? Все уже, наелся. Что ты хотел? Все, наелся. Сети больше нету. Лампа почти не работает. Перекрутил без вспышки, да? А? Перекрутил без вспышки стояла. Нет, я поставил выключку C, это полуавтоматический режим. Вот. Она пленка такое образование, да? Ну, чтобы она полегче заходила. Полегче Так ходила. плотно все. Можно одевать торцевое уплотнение до сборки, но тогда есть вероятность... Не, я после одеваю Момент. всегда. Не, некоторые так делают, но я лучше так. Как бы, Ну, раз главный механик говорит, что он так всегда делает, верим ну, главному. вот видите, даже утверждать можно. Села, не вижу. Нет, Лучше бы, конечно, чтобы оправка была. еще. Есть там просто специально. Щелчка нет такой, да? Тут нет. А щелчка не будет, там же резинка. А когда снимали, был щелчок. Ну, в принципе, когда будет собираться, он его зажмет. Уплотнит. Нет, не зажмет. Не, уплотнит. Уплотнит, ну как не? Рабочее колесо, оно поджимает. Само. Но она через резинку, через пружину, и все. Резина плотная достаточно. Оно такое... Нет, я имею в виду, резинка сама, она практически не участвует. Участвует пружина сама. А пружина Нет. Пружина потом поджимает. Уже в процессе работы. Да, она все время контакт плотно обеспечивает. С определенным. Ну вот, кстати. Здесь удобно, что шпонка не мешается. На калпеде там приходится шпонку снимать, иначе не выдернуть сальник. Здесь грамотно они сделали, разного диаметра. Пониже? Да, Чтобы удобно зависеть. Понятно. Вот, снимаем. О, Не, это крышка хрустит. не, это я вижу, пружина отжалась, она села. И плюс, когда колесо оденется, она его опустит до конца. Все понятно. Все очень хорошо. Пока еще не сделали. Ну ладно. Ключ у тебя. Да. Ключ, когда отдашь, если бабушка не будет никого, отдашь Хаджи Мурату. От комнаты, где они переодевались. Главного механика не одевать, пускай идет раздетый. Потому что он санкционировал, значит, замену только одного нам уплотнения. Я? Сказал, вот, Нет, я какое отношение-то? Никакого надо. пускай в рубашке по холоду бежит. Доказывай, что такое. Нет, ну ладно, прощай его, вот хорошие фотографии сделал, ладно. Одеть его по полной программе. Все, я ухожу. Спасибо, удачи Нет, вам. еще не сделали рано, говорит. Нет, ну, нормально все. Я вижу.
Нет, ну ключик, да, ключ на него. Вот у нас Константин знает, как управлять штатом, идет на это самое, на это а доступ к тебе отсюда как не брать. Пружинит, да? Нет, я просто сделал так, чтобы оно потом кто-то будет разбирать, хоть легче будет. И надо думать о других людях, кто будет дальше работать. Может, конечно, забить его. Если ты какие события возьмешь, нужно остановиться. Или вы любите. Сейчас один у него аккуратно. Коробка, да. Все.
Ну, срубите вот и все. В общем, всего отвертки побольше. Ну, у меня тут хозяйства вообще никакого нет. Сейчас электрики подойдут, может быть, может, у них не да. скручивают. У меня вообще... У меня есть ядерный чемоданчик, как у вас, но там есть все. Вообще, вообще здесь напрашивается этот именно ударная отвертка. Итак, мы спустили воздух. Вот этот маленький хвостик, вот этот вот. Тут для спуска воздуха из камеры насоса. Сейчас электрики подключат провода, и мы продолжим развлечение. Но вот единственное, что крышку боковую насоса, вот ни одну, ни вторую нам снять не удалось, поэтому сейчас попробуем отверткой. Если не удастся, придется срубить и развлекаться по новой. Великовато она будет. Нет, он великовато. Что там шуруповерт уже даже наготове. Зайду, если Из-под резинки не течет. Вот как А сегодня? Я, может быть, завтра с утра зайду и отключу просто ударный мотив. Да, пожалуйста. Смотрите, здесь по унитке подключу. Посмотрите, как проходит ударный мотив. Куда не смотрите? Там сошел сверху. А нет у вас так, а где электрик? С того не хватит. Это будет заряжаться в абсолютно другом. Еще посадить нельзя. Кольца. Итак, вот таким вот ударным шуруповертом, то есть у него отсутствует патрон, и весь механизм настроен на то, чтобы при закручивании и откручивании муфта ударяла одна в другую, и в итоге за счет ударного механизма он отворачивает. Вот вчера мы шурупы пытались открутить всеми возможными и невозможными способами, и замачивали, и что только с ними не делали, но в итоге один болт у нас открутился.
правый. А левый болтик сорвали. Причем он крутился на 3/4 оборота, и раз, и два. Но, судя по всему, такое впечатление, что стенка сквозная, и болт, да, и болт проходит насквозь, и изнутри ржавчина прихватила его насмерть. Ну вот сам болтик, который, судя по всему, с обратной стороны прихватило. Ну а второй у нас вот осталась одна шляпка. Вот так. Хотя он вроде начал ходить туда-обратно. Но, по идее, его можно высверлить, забить туда 4-гранную шпильку и прокручивать назад, вперед и его открутить. Ну, можно даже замочить его в ВДшке. Но основная проблема вот именно в этом механизме в том, что стенка узкая, то есть с обратной стороны нет защиты отверстия. То есть если бы стенка была глухая, мы бы открутили свободно и быстро. Вот так вот. А вообще вот этот механизм надо делать не на болтах, а просто скобочкой, чтобы можно было вставить его и все. То есть вот эту вот защитную планку не прикручивать, а именно вставил, защелкнул и все. Ну, это наше мнение. Не знаю, фирму Grundfos мы напишем, посмотрим. Может, через энное количество лет они и придут к этому решению. Ну вот на сегодня пока все. Сейчас мы его одним болтиком прикрутим, поставим на место для защиты. Вот сальник, который мы вчера меняли. То есть видно, что еще не подкапывает, ничего не течет. Ну, вот на сегодня все.